Чи знаєте ви, Григорія Чапкеса? Саме сьогодні у Київському національному університеті культури і мистецтв відбудеться творча зустріч з найвідомішим хореографом. Ходімо, подивимось. А скажіть, будь ласка, якою є ідея сьогоднішньої зустрічі? О, Сьогодні ідея велика. Сьогодні потрібно поговорити зі студентами, во-первых, представитися, тому що я прийшов на роботу, а во-вторых, розказати моїх принципах, о том, що я з ними буду робити. каким искусством мы будем заниматься и насколько это тяжело, а не легко. И, и дал им несколько полезных советов. Я думаю, что им это пригодится. Людина, яку любить украинцы, которые ему аплодируют, шануют, любят и всегда аплодируют, когда он появляется перед вами. Вот, давайте поаплодируем. Героя Михайлов Спасибо за ту честь, которую вы оказали. И пригласили работать в вашем университете. Я горжусь. Спасибо да. вам. Спасибо Валя, вам за тот прием, который вы мне оказали. И я сделаю все для того, чтобы с вами было интересно, чтобы вам было интересно со мной. Спасибо. Да. Спасибо. я человек того поколения, и как, у меня течет социалистическая кровь, да, того поколения. Я даже получил выговор по партийной линии, когда я работал директором концертного зала, за плохую атеистическую пропаганду. А сейчас я пришел к выводу, что где-то кто-то нами управляет что все, что вы проанализируете свою жизнь, и вы поймете, что совершенно случайно, вовсе не случайно. 27 лет. Мне выпало великое счастье опять-таки. Видите, почему я начал верить, что где-то кто-то есть. Ну, я проработал 27 лет с выдающимся хореографом современности. Он признан во всем мире Павел Павлович Вирский. Но о нем отдельный рассказ, и отдельная моя книга есть. И здесь я уделил очень много внимания, здесь есть 60 фотографий в этой книжке. 70 стран мира объездил а я в Бесе, рядом с Павлом Павловичем Мирским. И поскольку я был из пацанов лидером, с трех лет я уже был лидером, я уже палкой дрался, я уже крал яблоки, а за мной шли пацаны. И куда они шли? Я стал секретарем комсомольской организации, председателем профсоюзного комитета и самым молодым секретарем партийной организации. Я последние годы, 9 лет подряд, был секретарем партийной организации. 51 год. Едет э, театр Франко на гастроли в Польше. Первая послевоенная поездка в Польшу. И э, там нет балета. Там не было. До этих лет не было балета. И Министерство культуры принимает решение на поездку укрепить трупу театра и выделяет шесть пар. Просит Павла Павловича, чтобы он выделил шесть пар и чтобы кто-то возглавил эти шесть пар на поездку в Польшу на гастроли. Я и Валера мы были в составе этой шести пар, и нас переросли в театр Франка. Для меня это историческое событие, меня назначили балетмейстером. И я 20 лет балетмейстер театра Франка. Если вы ничего не можете изменить, измените себя. И вокруг вас все изменится. Измените свое отношение. Об этом сейчас надо думать сегодня. Завтра будет поздно. Творчество – это не профессия. Творчество – это отношение к тому, что вы делаете. Отношение к работе, к труду, к искусству, к культуре, к себе. Требования. Вот это творчество. Что вы порадуете студентам, которые только не вступают на шлях хореографии? Ну, здесь надо помнить, что вы пришли не на танцюльки. Это очень большой, сложный труд. Но если вы отдадитесь целиком, то жизнь вас наградит. И ваше творчество с вами будет всю жизнь, и ваши дети и внуки будут этим заниматься.